перекрути. Давай, давай, Мишань, работай. Давай, давай, давай. Каждый мяч. Мяч за мячом. Слева что не усиливай, усиливай. Не накидывай. А как ты поймешь, что встреча закончится? Давай, Мишанечка, работай. Это интересно посмотреть. Спокойно, спокойно. Кисть включи. Не надо злиться. Успокойся и играй, Миша. Вот, уже правильный прием. Кисть расслабь. Играй смело, не бойся, играй. Ух ты, блин. Да, 1-3 говори, ну